Жара атакует. Из-за летнего зноя вырос спрос на вентиляторы и кондиционеры. По словам продавцов, в июне продажи увеличились наполовину. А какие модели пользуются спросом и сколько придется заплатить за летнюю прохладу, интересовалась Юлия Шкваренко. На улице с зонтом, в доме с новым вентилятором. Его Татьяне купил супруг. Говорит, иначе с жарой не справится. Муж покупал буквально позавчера 300. Не сильной мощности. Ребенок, комнатка небольшая, достаточно. Кондиционер не предпочитаем почему-то. Молодожены Наталья и Ростислав в качестве свадебного подарка приобрели в новую квартиру кондиционер. Выбрали модель немецкой сборки. У нас на квадратуру квартиры одного кондиционера более чем достаточно. И как раз он установленный, так что в обе комнаты попадает замечательно. В июне спрос на вентиляторы и кондиционеры в Покровске вырос наполовину. Всему виной жара, говорят продавцы. Как только повысилась температура, и увеличился и спрос в несколько раз. То есть на 50% как минимум. Вентиляторы китайской сборки стоят от 300 гривен. Дорогие модели спросом не пользуются. Покупатели выбирают варианты подешевле. Вентиляторы берут в основном бюджетные, то есть доступные по ценовой политике. Более интересные варианты с пультами управления и сенсорным управлением, это сейчас пока особо не пользуются спросом, потому что цена в 2 раза выше где-то. Цена кондиционера стартует от 5000 гривен, не считая установки. В основном это энергоемкие модели, которые потребляют 1 киловатт в час, говорят специалисты. До 30 квадратных метров это уже порядка 6000 будет стоить. Есть функция сушки, таймера на включение, на отключение. За мобильный кондиционер придется выложить от 7000 гривен, но его можно перемещать по квартире. Турбоохлаждение, обогрев, ночной режим. То есть все работает либо с пульта управления, либо управление на самом кондиционере. По словам продавцов, стоимость кондиционеров и вентиляторов в этом году не увеличилась. Цены остались на уровне прошлого лета. Юлия Шкваренко, телеканал «Донбасс».